Как вас зовут? Роман Янишевский, ведущий специалист Янишевский? управления внутренней политики. Или Янишевский. Янишевский, Роман Янишевский. Насколько я знаю, что вы один из собственников и намерены реализовать или свою часть доли, или целиком свой Да, ресурс. мы готовы, да, оба компаньона мы готовы продать. Нас, в общем, на самом деле, как бы в значительной степени выдавили из региона. Кто определяет у вас информационную политику в издании? С кем контактировать по поводу определения этой политики? Как бы принимают решения учредители, естественно. Конкретнее можно, пожалуйста? Я говорю, что, так сказать, я, допустим, 7 на 7 я там не очень гласно, как бы, но всегда предлагаю какой-то уровень сотрудничества там, да? Если вы находитесь в Москве, насколько я знаю, можно встретиться здесь, обсудить. Да, я буду после 3 октября в Москве. 4 октября будете точно в Москве. А для решения какого-то о продаже вам требуется кто-то еще на встрече? Если вы... Нет, давайте 4 октября мы можем встретиться. Хорошо. 2 вопроса еще меня просили уточнить. Ранее проходила информация, что в окружении есть токсичные персонажи из команды Гайзера. Остались ли они у вас? Могут ли как-то повлиять, если есть? Нет. Действительно, как бы я имел дело с Павлом Марущаком, как бы, но все это как бы закончилось большим конфликтом, то есть совершенно непорядочный человек. Угу. Так, и еще одно уточнение. Есть ли у вас, естественно, какие-то обременения на организации, то есть там международные фонды или что-то подобное? Ну, все это тоже, это все обсуждения как бы могут быть только... Если мы договоримся, значит, давайте так, как бы это все, но это нельзя обсуждать по телефону. Хорошо, тогда 4 числа, получается, вы будете в Москве, можно вам будет предварительно организовать, да? Да, конечно, да. Хорошо, все, спасибо большое. Всего доброго. До свидания.